Итак, дамы и господа, сегодня у нас 3 марта 2025 года. Еду домой спать. Итоги дня за этот день. Топ-3 по межгороду, топ-3 ярких событий сегодняшнего дня. Ну, работал в такси, работал по межгороду, экспериментировал идеи от нашего гения Максима. Вот. Так, что у нас тут? Да, не подходит. Вот, и так получилось. Дослушал книгу. Один хороший трейд Марко Белфиори. Вот. В принципе, это основное. Значит, по поводу заказов в такси. Максим там рассказал мне еще одну интересную идею, как можно увеличить среднюю стоимость заказа за счет долгосрочного заказа на межгород в луже. То есть надо так подобрать, чтобы заказ тебе пришел в лужу. Вот. Я сегодня поэкспериментировал, мне был заказ в этот Первоуральск, но потом, во-первых, этот заказ не оплатили. Там есть такая тема, если в течение 72 часов не придут деньги, то Яндекс со своих типа оплачет. Вот, то есть пассажир не сможет писать. Но самое интересное, что обратная дорога должна была быть по проводнику. Этот проводник давал возможность получить бонус, если в течение часа, бонус 500 рублей, если в течение часа не придет заказ. Так получилось, что я ждал 55 минут, потом мне пришел заказ, его отменили, и я позвонил оператору, сказал, мне бонус будет начислен, потому что заказ отменили, и получается, я первый заказ в этом городе получил через 80 минут. Мне говорят, вы же получили заказ в промежутке 66 минут. Я говорю, так его отменили, я же его не исполнил, я в городе остался. Ничего не знаем, заказ получили. Вот. Думаю, вообще нормально. Что им мешает дать им такой какой-нибудь фейковый заказ? Ты доедешь, поедешь к нему, тебе его отменят и скажут, все, заказ ты получил, что ты хочешь, 500 рублей бонус, вот тебе. Вот. И второй раз оператор позвонил, сказал, опишите свою проблему со скриншотами. Я уже эту тему прошел неоднократно. У меня такая тема была и с оценками негативными, и с разными моментами. Сейчас я посмотрю предзаказ со сердца, с наличным. Я сейчас с этими предзаказами играюсь в последнее время. Так, в принципе, интересная тема, потому что ты по трассе включил этот режим круиз-контроля, едешь, книгу слушаешь, и он бахает, и расход топлива не такой большой на километраж. Вот, сейчас доеду до дома, посчитаю, сколько у меня за километр рублей получается. Вот, максимум в среднем 20 рублей. Вот. Я посмотрю, как у меня. Я не знаю просто, как он считает, грязными и чистыми. Вот. Тоже интересный попался мне персонаж. Так, больше как наставником мой выступает. С ним интересно общаться. Вот он планирует в Сочи на лето поехать с семьей, 3 месяца там таксовать. Он, оказывается, я сегодня узнал, раньше профессионально занимался игрой в покер. Вот, а сейчас, что-то тоже случилось, видимо, какой-то кризис. Он таксует, его жена таксует. Вот, и причем он таксует, я бы сказал, по-умному. Я рассказывал как-то историю, что в Питере у меня был знакомый, его звали Фрол. Я его называл Бог такси. У него стояло 5 телефонов, на каждом разный аккаунт. На одном аккаунте он ставил точку, что он сейчас в аэропорту. На другом аккаунте он таксовал в сторону аэропорта. Там жесть была. Вот. Посылал пассажиров на 3 веселые, у него рейтинг всегда был 5,0. Я удивлялся. Что-то там рисовал, я не знаю, что-то мутил. Мог человек сделать. Вот. Что касается аудиокниги, она идет 6 часов на X2, за 3 часа я прослушал. Понятно, что сегодня на линии часов 10-11 был. На самом деле, по большей степени, вчерашний отрабатывал сон, отдых. В выходном я был. Но, кстати,
Вот это тоже очень важно добавить. Ну, момент списания денег — это обед 2 часа дня. На момент списания у меня там что-то было минус то ли 4000, ну, короче, с арендой за вчерашний день, за сегодняшний день. Я, короче, смотрю, минус 200 рублей. Я такой, и написано пени. Я такой, так, что-то такое. Он говорит, а у нас, короче, в таксопарке, оказывается, если ты больше 3000 у тебя долг, то на всю сумму начисляется пени 5%. Я такой, красавчики, придумали. Не было ни разу такого, вот сегодня именно упало. Ну, неприятно на самом деле, потому что, как говорится, незнание закона не освобождает от ответственности. Вот. Но, с другой стороны, могли бы, там, не знаю, на первый раз простить, там, не знаю, еще что-то. Ну, это не так, как со мной первый таксопарк поступал, когда я не знал, и они с меня 1000 списали. Вот. А потом мне бы позвонить, сказать, приедьте, а то будет каждый день списываться. В итоге я смотрю, 500, звоню, говорю, что за штраф? Он говорит, а вы не приехали на фотоконтроль в понедельник. Я говорю, ну вы сказали только по понедельникам, я ждал следующий понедельник. Говорят, ну если первый раз проштрафились, в любой день можете приехать. Я такой, вообще нормально. Вот красавчики. Поэтому он у меня и находится на самом дне. Это таксопарк, потому что им на водителей пофигу, им лишь бы бабки списать. Вот. Ну здесь, по крайней мере, объяснили все. Ну и сумму небольшую такую. Не 1000, не 500, а там 150. Ну тоже, конечно, неприятно. Тоже деньги, но что поделать. Вот так вот все на своих ошибках, на своих шишках и узнается. Вот, еще сегодня был первый день трейдинга. Вот, и я его пропустил, потому что я понимаю, что если я не буду таксовать, то я не перекрою вчерашний минус, сегодняшний, и завтра опять будет штраф. Мне надо быть на линии, таксовать. И я таксовал. А что делать? Выхода нет. Ну, с другой стороны, мне, знаете, после прочтения книги этого трейдера Майка Белфиори, кстати, любимая книга Сергея Сутормина, я понимаю, что он там рассказывал, что без внутренней дисциплины невозможно достичь без дисциплины в трейдинге, а дисциплина в трейдинге очень важна. И вот он как раз рассказал про чувака, который таксовал, ночью подрабатывал, ну и в итоге он стал одним из самых лучших трейдеров. Вот, я понимаю, что если я включусь на 100%, если я буду работать так же, как в такси, в трейдинге, да, ответственно все фиксировать, попадать в число 1% лучших таксистов, да, там, то, естественно, результат не заставит себя ждать. Тем более в трейдинге, в проп-трейдинговой компании достаточно попасть в число 10% трейдеров, которые зарабатывают. Это попроще, чем 1%. Вот. Ну, хотел еще сегодня сделать такой, типа, день мини-кадыша, потому что все-таки мне, как я понял, чем я больше голодаю, ничего не ем, тем у меня лучше, как это называется, ну, короче, лучше чувствую себя, короче, я могу работать долго, не тратить деньги на еду, на все прочее. Вот, но когда пришел домой, я понял, что у меня начали руки трястись, я очень сильно хотел жрать. Вот, и там жена еще плов приготовила вчера. Вот, и я не удержался, я, короче, поел. Я понимаю, что пока я болею, пока я не кондиции, мне надо все-таки больше есть и больше спать, для того, чтобы выздороветь, поправиться, а там уже можно челленджи, аскезы делать. Ну, то есть не виноватить себя, что я вот не проснулся вчера, сегодня, что я челлендж не на высшем уровне прохожу, а наоборот, принять это, как говорится в одном фильме, принять и простить. И телефон выключить. Что еще? Ну, в принципе, из основного все. Не знаю, хотели бы вы интервью с Максимом посмотреть, я его все приглашаю, там, чайку попить, кофейку. Вот, он отказывается, но я думаю, что было бы очень интересно, потому что он такой, знаете, много лазеек всяких знает. Я ему даже говорю, слушай, у тебя, наверное, в трейдинге получилось нормально. Он говорит, ну да, я вот покером занимался. Ну, то есть, как бы, человек реально входит в детали.
Италии узнает вот эти, то же самое с такси, да. Он мне такое рассказал, говорит, я, говорит, приехал в город, понимаю, что мне надо там ехать в аэропорт за родителями и возвращаться в этот же город. И, говорит, взял один телефон, остался на линии в этой зоне зеленой, вложил в перчатку, в пакет, в сугроб и поехал. Ну там за ожидание 60 минут, и за эти 60 минут ему пришел бонус. Я так говорю, что? Говорю, как ты это замутился? Вот, сейчас я покажу вам, даже мне прислал этот скриншот, как это делается. Вот, мы с ним сейчас более плотно стали общаться. Умный человек на самом деле. Вот, и вот. Вы получили бонус 650 рублей. Система не смогла найти для вас обратный заказ, но вы выполнили все условия режима. А бонус будет начислен в течение 4 дней. Вот так вот он делает. Поэтому общайтесь с гениальными людьми, и я думаю, что сами такими же станете. Вот. Если нужно будет интервью, поставьте лайк, напишите комментарий, я с вами обязательно свяжусь, скажу, подписчики хотят, просят. А так, всем спокойной ночи и до новых встреч. Пока-пока.